Вторую песню, очень интересную. Все ее, наверное, знают. Это песня Макаревича. И там такое слово есть, ты помнишь, как все начиналось, все было впервые и вновь. Мы строили лодку, и лодка звалась вера, надежда, любовь. Аминь. Аминь. И знаете, и слава Богу, память есть. Помню, как все начиналось. А начиналось. Мы были в городе Полтаве. И по утрам у нас 6 часов или полседьмого, я точно уже не помню, мы собирались группой людей, которые мечтали спасать людей, исполнять мечту Иисуса Христа. Знаете, какая мечта у Иисуса Христа? Чтобы больше людей спаслись и достигли познания истины. Ибо написано, Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибающих. Для этого пришел Иисус чтобы найти тех людей, которые погибают, которые умирают, которые разделены с Богом, и спасти этих людей. И мы ходили утром, мечтали. И у нас были такие карточки, мы вырезали из картона, и на них было написано, за что молиться. И мы молились. И там было написано местописание, я его прочитаю сейчас. Это от Иоанна, 15 глава, 7 стих. «Если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Аминь. «Если прибудете во мне, когда мы пребываем в Слове Божьем, когда мы пребываем в Его теле Христа, в Церкви, когда мы совершаем Его служение, и слова мои в вас прибудут, и слово его будет больше и больше в нас, и она будет вычислять всю грязь, всю нечистоту, Исцелять, освобождать, восстанавливать наши жизни. И в нем тот, при... Нет. кто пребывает во мне, так. если прибудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, чего не пожелаете, просите, и будет вам. И мы желали, мы желали, чтобы люди спасались. Мы желали, мы мечтали, мы взывали к Богу, Господь. Направ нам, Господь, на новые территории, чтобы много людей, которые еще не знают Тебя. Мы молились. Я помню, что было у нас, когда мы приехали в Одессу. У нас была эта карточка, там было Кременчуг и Одесса. И мы молились долгих 4 года. 4 года мы молились. Прошло 3 года, когда мы взывали к Богу, молились. Дмитрий Владимирович, помню, говорит, братья, поехали на Одесскую землю. Попро, пройдемся по его по этому городу, почувствуем дух этого города. И помню, мы сели в поезд, я, Дмитрий Владимирович, Дмитрий Александрович, и мы приехали в Одессу. Мы сняли хостел там на улице Пастера, или Пастера. На улице Пастера мы сняли хостел. И мы начали ходить по городу. Мы пошли, есть такая в городе Одессе, кто здесь житель Одессы, Воронцовская колонна. Знаете такая? Воронцовская колонна такая белая. И мы, и мы там включили прославление и начали молиться за Одессу. Мы молились, чтобы здесь люди спасались, чтобы люди исцелялись, чтобы здесь распространялось Евангелие Царствия Божия, чтобы здесь церкви создавались за место всяких притонов и наливая. И мы молились об этом, мы искали Бога, искали Его лица. И мы помолились и уехали. И еще год, еще год пришлось нам молиться и взывать к Богу, чтобы мы уже сделали шаг на Одесскую землю. И нам позвонили братья наши, в нашей церкви, и говорят, есть дом, под дом милосердия. И знаете, что интересно, мы даже фотографию этого дома не видели. Нам нужно было ехать. Мы понимаем, что ребята, братья, сестры, вообще в Украине и вообще во всем мире, они должны услышать эту благую весть, эту радостную весть о Христе. И мы приехали сюда, мы сели в машину, мы положили сварочный аппарат, помню, в багажник. Я, Дмитрий Владимирович... Влад Мазепа и Ликман Виталий. Мы приехали четвером сюда, в Одессу. Увидели дом. Помню, мы еще видео снимали, здесь по месяца 70 человек в этом доме. Потому что мы таких домов, до этого мы, ну, мы не видели таких объемов, что можно в этом доме столько людей повезти. И знаете, мы две недели молились, мы не знали, как действовать, что делать. Мы понимаем, нужно открывать кормление. Мы, нужно начать с кормления. Мы сначала, помню, с Дмитрием Владимировичем еще купили стрижную машинку, чтобы постригать. Мы поехали на вокзал, прошлись по вокзалу, там к ребятам подходили, говорили, одного парня там подстригли. И подошли, там было три человека лежали на матрасе, просто на улице спали. Один из них был такой, дядя Витя такой усатый, старый моряк. И мы говорим, поедешь к нам на Дом Милосердия? Говорит, поеду. И мы в этот день посадили его в машину и привезли на наш дом милосердия, на Христов дом милосердия, там где Христос действует, на территорию Иисуса Христа мы привезли этого брата. И потом мы поехали на улицу Марсельская, знаете, с Марсельским далеко. И мы смотрели место подкормления, где организовать кормление, где людей кормить. Надо, попробуйте на Марсельская покормить. И мы приехали, и там был брат наш, Саша. Марченко. И еще Петя у него был друг. И мы, говорим, поехали на Дом Милосердия. И мы привезли этих братьев на дом милосердия. И мы дальше молились, организовали, организовали кормление, кормили людей и видеть, как нас теперь много. Как нас теперь много. В начале войны у нас было на доме милосердия почти 60 человек почти 56 уже такое было. И знаете, и люди, за это время много людей услышали Евангелие. За многих людей помолились. За исцеление, освобождение, восстановление. Многие жизни, судьбы вообще поменяли свое направление. Люди, которые погибали, которые умирали, которые были просто мертвые и присыпаны пеплом ада, они начали восстанавливаться из этого праха. И слава Божья и шла перед нами. И она до сих пор идет. И вот, пускай Господь благословит, знаете, в этом году еще Киевский регион открылся. И мы мечтаем, чтобы в каждом регионе Украины были дома милосердия, где люди могут прийти, где люди могут покупаться, переодеться. им оказывают заботу, внимание и теплоту. Как те тот добрый самарянин, который привел человека. Он поливал там масло, вино, на его раны. И душ... У нас много ран на самом деле. Душевных, физических, телесных. Знаете, я вижу в домах милосердия много людей, которые просто воскрешают. Воскрешают из мертвых. Я знаю, что человек, который не знает Бога, он мертвый. Он сирота. Понимаете? И люди воскресают, люди исцеляются, у людей появляется надежда, вера. Они любить начинают. Любить начинают. Так что пускай нас Господь благословит. Чтобы еще больше мы вревновали по Богу и по спасению его детей. Аминь. Аминь. Все, спасибо. Аллилуйя. Аллилуйя.